Героем сегодняшнего обзора у нас будут часы от Skmei. Если бы такую модель выпустили, например, Casio, то цена была бы минимум в 10 раз дороже. Но их выпустили Skmei, не назвали их протреками, как называют такую серию часов Casio, а всего лишь стандартный четырехзначный номер Skmei 1358. Что же интересного в данных часах? Во-первых, здесь есть шагомер, здесь есть альтиметр, здесь есть компас, также есть измерение температуры. Показывают они погоду, высоту над уровнем моря, но все это как бы привязано к альтиметру. На мой взгляд, для часов, которые стоят порядка $22, это просто шикарные функции. Тогда единственное, можно было еще выпустить модель со светлым циферблатом и темными цифрами. На мой взгляд, читабельность была бы получше. Контрастность и здесь высокая, даже настраивается яркость дисплея. Не подсветки, а самого дисплея. То есть можно вот эту вот яркость уменьшить, если кому-то она кажется яркой. Здесь у нас ремешок. По ощущениям не полимер, а вот такая вот практически резина. Что-то такое полимер-резина. Приятный на ощупь ремешок. Блокируется он вот такой N-образной застежкой. Сорвать его, наверное, с руки будет практически невозможно. От часов к ремешку вот такой вот переход идет. В общем, вещь довольно полезная. Часы немножечко лучше держатся на руке. Если посмотреть на заднюю крышку, есть небольшой прорез. Это, собственно, для альтиметра, для того, чтобы он мог измерять давление. Все те же 3 атмосферы. И, как показывает практика, не нажимая клавишу, до 5 метров в данных часах смело можно нырять. По качеству корпуса здесь, как обычно, у Skmei никаких особых претензий нет. Отливочка хорошая. Клавиши нажимаются довольно-таки приятно. Причем, как вы можете видеть, они довольно-таки большие. Отливки винтов, конечно, не идеальные, но, в общем-то, это по большей части все бутафория. Как и винты верхней части и нижней части корпуса. Надписи, на удивление, выполнены хорошим темно-серым цветом, то есть они не выпячиваются на фоне часов. И, кстати, если вы заметите, здесь 5 клавиш. Почему 5? Сейчас будет это все видно. Для того, чтобы выставить время, зажимаем левую нижнюю клавишу. И переключаясь подряд, мы можем выставить часы, минуты, год, месяц, день. Чередование месяц-день, либо день-месяц можно поставить. 12 и 24 часовая индикация. Яркость дисплея вот от 1, он такой более тусклый, до 10. Но 10, на мой взгляд, поинтереснее смотрится. Также можно включить и выключить сигналы при нажатии клавиш. Мне они немножко не нравятся, поэтому я их выключаю. В правом верхнем углу вы видите, сейчас показывается у нас вот солнышко и облачность. Для чего это делается? К текущему давлению привязывается погода. Вот, например, сейчас определенное давление, вы посмотрели, и погода, например, немножко пасмурная. Вы ставите вот такую погоду, и, соответственно, привязываясь к текущему давлению, будет расти, будет отображаться солнышко, будет падать, будут тучи. Тут все просто. Но как бы функция погоды у нас присутствует. Очень мелко, кстати, я вот сейчас снимаю, и через камеру я этого практически не вижу. Я просто вот вижу, что здесь какой-то значок есть, и знаю, что там солнышко и тучка. Далее у нас идет шагомер. Шагомер, кстати, у нас тоже настраивается. Все настройки осуществляются после нажатия левой нижней клавиши. Здесь можно поставить, в чем будет в километрах, либо в дюймах. То есть метрическая, неметрическая система измерения. Потом длина вашего шага, ваш вес. Ну, собственно, и все.
Все, мы это все дело выключили. Когда шагомер у вас включен, то в самом низу дисплея вот такой вот мигающий человечек. Это значит, что шагомер включен. Далее у нас есть REC. REC не совсем сразу вот понятная функция. На самом деле это просто память на 5 дней. Так как я особо не ходил в данных часах последние 5 дней, вы видите, дата перелистывается в нижней части дисплея. Вот, цифры не меняются. Но в общем функция удобная. Зачем синхронизировать с телефоном, если вы можете все это посмотреть на часах. Вот за последние 5 дней я не думаю, что информация за месяц, сколько вы прошли, это вот такая прям важная информация. Вот 5 дней, да, этого хватит. 2 будильника. Ежечасовой сигнал включается, я так понимаю. И будильник с отложенным временем, когда вы просыпаетесь. Секундомер. Таймер. Таймер от 99 часов работает. И также вот такая функция есть, как Pacer. Все это дело можно менять от 30 сигналов до 240. Это, скорее всего, полезно, если вы занимаетесь каким-то спортом, чтобы у вас был определенный ритм. Не пробовал, вернее, даже не знаю, для чего его можно попробовать. Но он здесь есть. Второе время. И переходим назад на основной циферблат. Как вы видите, сверху отображается температура в фаренгейтах. Честно говоря, при настройке где-то я изменил Цельсий на Фаренгейты. Вот. И для того, чтобы они нам не мешали, мы сейчас их просто переключим. Сверху на основном циферблате может отображаться как время, так и альтиметр, то есть показывает, поднимаетесь ли вы в гору или нет. И может отображаться также температура. Для того, чтобы перейти, например, в режим компаса, нажимаем правую центральную клавишу. И мы находимся в режиме компаса. Толковый, возможно, кому-то даже может пригодиться. Плюс-минус 5 градусов лево-вправо он работает. Для того, чтобы начать им пользоваться, изначально он может быть у вас заблокирован. Нажимаем левую нижнюю клавишу, переходим в режим калибровки. Нажимаем правую верхнюю клавишу, начинают вращаться вот такие вот значки. Вы вращаете в течение где-то 30 секунд в том направлении, в котором показывают вам значки. Останавливаете. Все, он у вас будет откалиброван. Придется калибровать. Кстати, заметьте, во всех режимах внизу отображается то, что включен шагомер. И какое сейчас отображается текущее время. Кстати, шагомер здесь работает хорошо. Я сравнивал фитнес-браслетом оригинальным от Adidas. Кстати, сделал на него обзор. У меня там 2 таких интересных браслетика завалялось. Отображают с разницей в 5-10 шагов. Это где-то на 1500. На мой взгляд, это просто минимальная разница. Может, мне так повезло. Я 2 раза замерял. Первый раз в пределах 50 шагов, второй раз в пределах 10 шагов. Одни лежали в кармане, вторые одевались на руку. И каждый раз, чтобы вернуться в основной циферблат, нажимаем левую нижнюю клавишу. Правая нижняя клавиша — это у нас высота над уровнем моря. Ее тоже можно откалибровать. Нажимаем левую нижнюю клавишу. И можем сбросить. Можем не сбрасывать. Я уже сбрасывал. То есть, либо сбрасываете, либо выставляете, какая на данный момент у вас высота над уровнем моря. И как бы можно дальше этим пользоваться. Переходим в основной дисплей. Верхняя клавиша — давление. Давление здесь измеряется в международной величине в паскалях. Мы же привыкли к измерению в миллиметрах ртутного столбика. Поэтому немножечко нужно или переучиться, или пересчитывать это все дело в уме. И для начала с каким-нибудь хорошим барометром это все состыковать. То есть установить правильное значение на текущий момент. Дальше встроенный датчик будет это все дело корректировать вверх и вниз. Правая нижняя клавиша — это высота над уровнем моря. Центральная правая клавиша — это у нас компас. Верхняя — давление на текущий момент. На мой взгляд, это максимально насыщенные функциями часы от Skmei.
Даже не знаю, что еще сюда можно было добавить. Можно было, конечно, сюда добавить Bluetooth. Но это, наверное, усаживало сильно данную батарейку. А так, данные часы для всех, кто любит прогулки на природе, рекомендую. Моделька интересная, смело можно брать.